the principles. Да, нельзя, но в каких-то случаях, видимо, можно. Depending upon the condition В зависимости от состояния and the symptoms at hand. и симптомов. In acute conditions, we have to see for the few symptoms which are present at hand. В острых состояниях мы должны смотреть на те несколько симптомов, которые вот присутствуют, которые можно зарегистрировать. In chronic condition, А в хронических случаях we have to slowly investigate deep into the constitution and then select a remedy. То есть если в острых состояниях мы должны опираться только на те всего несколько симптомов, которые мы можем видеть, то в хронических случаях мы должны постепенно обнаруживать все новые и новые симптомы, чтобы иметь всю тотальность, всю совокупность симптомов и найти правильный препарат. Yeah, at that time he has delirium. Yesterday we have discussed. Whenever we arouse him and ask a question, he was telling complete answer and again he is going into delirium. Марина спросила, почему дали арнику, и Ананту объяснил, что у него был бред, а мы помним, что бред каждого препарата, он по-разному проявляется. И в данном случае этот парень, его когда трясли, он приходил в себя, говорил такую вполне осмысленную фразу и снова впадал в состояние бредовое. Это свойственно арнике. И вот он здесь сидит, слушая наш гомеопатический класс. This is Ramakrishna? Рамакришна? Yes. Рамакришна. Это про Рамакришну говорится. So, in lachesis, Лахезиса the ulcerations will follow necrosis, means язвы приводят к некрозу. Deadening means deadening of the tissue. The tissue around the ulcer will die. Что такое некроз, все ведь знают, да? Да, отмирание ткани. Вокруг язвы ткань будет мертвая становиться. This is natural, because first bluish, then dark, then dead. Yes, dark. Because the circulation is slow. Я сказала, что это естественно, потому что там раз кровообращение нарушено, значит постепенно ткань отмирает без кровоснабжения, без снабжения кислородом. The area will become black. А понос тоже будет черный. With offensive secretion. Offensive means putrid, yes. Bad smell. Bad smell. Понос будет черного цвета и очень зловонный. Area. If there is ulcer, that area will become. Okay. I translated diarrhea. Простите, пожалуйста, неправильно услышал. Никакой не понос. Вся область вокруг язвы будет черной и будет зловонно пахнуть. Да. И из нее будут выделения зловонные. Вот. Теперь все правильно. Хорошо? Хорошо. Я сама не поняла. This condition is also seen in lycopodium. Такое состояние также характерно для лейкоподиума. Sickle cord. Which? Sickle cord. Sickle cord, I don't know this. Sickle cord. Sickle cord. Кто знает такой препарат? Sickle cord. Carbo-veg. Carbo-vegetalis. Carbo-animalis. Carbo-animalis. Aurum metallicum. Aurum metallicum. Syphilinum. Syphilinum. So many. And this may turn to cancerous condition. А это может привести к раку.
In Kali bichromicum, all the ulcers, In kalium, в калий бихроматум, the ulcers are exactly circular in nature. Circular. у калия бихроматума очень характерная особенность, у него очень круглая ранка, у язвы круглая форма. Калий бихроматум. That is the peculiarity and distinguishing symptom in Kali Это bichromicum. различительный симптом у калия бихроматума. Очень круглая ранка. In apoplasia, you know, the Я- hair will fall in some patches. The hair will fall in some patches. Ага. При just a minute. Забыл, как называется. В общем, как называется заболевание, когда волосы выпадают такими участками? При лишае. Here also, Ну, может быть, и не лишай, кстати. in Kali bichromicum, they go exactly in circular Да, patches. вот это вот выпадение волос, оно тоже ровно круглой формы. Name, please, again, the name of... Apoplasia. Apoplasia. Да. It is pronounced as Just a minute. Ну, все, ладно, провалилась. Короче, это не лишай, это другое заболевание. Это... Смотри, пожалуйста, апоплексия. Нет, переводим. Аллопеция. Вот. При аллопеции. При частичной аллопеции, когда вот кусками волосы выпадают, тогда у калия бихроматума будут именно круглые участки. It's distinguishing symptom. Also, Это различительный симптом калия also when there бихроматума. is discoloration of skin, you know, Также при витилиго. then it is also in exactly Что такое circular. витилиго, знаем, да? Белые пятна на коже. Они тоже у калия бихроматума будут абсолютно круглые. Круглый препарат. So, in lachesis patient, when he is placed in a warm room without ventilation, Если лахезис будет в теплой комнате без вентиляции, без проветривания, he will develop varicose veins. у него начнутся варикозные вены. Everyone knows varicose. What is Все varicose? знают, что такое варикозные вены? Yes. Bulging of veins. Bulging. Bulging means this is. Or swelling. Узлы варикозные или отеки. Yes. When it is not, so it is coming out. Yeah. Now, Bulging the is- circulation will be impaired, Yeah. and the blood is not flowing in proper Yeah, way. that's why he is- It becomes sluggish, and then the blood vessels will swell, Dilate. dilate. Ага. Ну, расширение сосудов. Ну да. Ну да, вот я говорю, да. Ага. Они немножко выпуклыми становятся из-за того, You что can они... see the veins coming to the surface. They are bluish and blackish in nature. Ну да, на поверхности кожи будут видны такие сине-голубые вздувшиеся вены. When you touch it, you can feel the veins. И когда мы притрагиваемся, мы чувствуем эту вену. Also in pregnant women, У беременных we come across these varicose veins. мы тоже находим эти варикозные вены.
There will be nervous pains and muscular pains Будут in lachesis. in lachesis. У ляхезиса будут мышечные боли, нервные боли. Mostly on which side? Left. Left side. В основном с левой стороны. Most frequently, the left side of the body is affected. Чаще всего у ляхезиса поражается левая сторона тела. All the pains, Все боли, ulcerations, все язвочки, sensations, ощущения, heaviness, everything will be. тяжесть, все будет слева. Also, we come across the patients when he is suffering from much more time, he will come and explain you that he is getting pain on the right side. But if you inquire in the case, he says that the pain started in the left side and after that it was shifted to right side. Если человек придет уже в таком продвинутом состоянии, он может рассказать вам, что у него голова болит справа. Но если мы начнем его расспрашивать, тогда постепенно мы узнаем, что все боли начинались слева. Они потом могут перейти направо, но они начинаются слева. And if the right side of the body is affected, then lycopodium, sanguinaria, they are indicated. И если у ляхезиса уже продвинутая стадия, когда правая сторона тоже вовлечена, тогда ему помогут лейкоподиум, сангинария. Если правая уже вовлечена, тогда помогут лейкоподиум и сангинария. Cataract. It also indicated in cataract. Как мы помним, ляхезис также назначается при катаракте. Generally in the middle age only, the people suffer with Но cataract. обычно людям, у которых катаракта возникает в среднем возрасте, не в старом. The joint pains also in arthritis, left side of the body is affected first and then it shifts to other parts of the body. При артритах суставные боли обычно тоже начинаются слева, потом уже переходят на правую сторону. There is a question. Marina wants to specify. So this patient of ляхезис, we start him to treat when he has right side pains. No. We start by lycopodium and little by little, when he is better, No. then we pass to ляхезис. No, we have to know, because when the patient comes to you, if he has pain on the right side, in your inquiry, if you know that the pains started on the left side and then shifted to right, then if all the symptoms are indicating laxis, then you have to give laxis only directly. Then I didn't translate correct. Окей. Значит, я неправильно перевела. Спасибо, Марина, что задала вопрос. Значит, раньше я переводила, что если началось слева, а потом перешла направо, то нужен лейкоподиум или сангинария. Это не так. Значит, если боли справа, тогда помогут лейкоподиум и сангинария. Но если человек пришел с правосторонними болями, и мы в ходе расспросов узнали, что все боли начинались с левой стороны, тогда мы ему назначаем ляхезис с самого начала, потому что это пациент ляхезиса. If the beginning of the pains or arthritis or any other symptoms, if the beginning is on right side, then lycopodium, sanguinaria and those remedies are indicated. Да, еще раз повторяет Ананта, что если с самого начала при артритах, там суставные боли или другие какие-нибудь проявления были справа, тогда мы назначаем лейкоподиум или сангинарию. In arthritis, Is belladonna also right side? huh? Belladonna is also right side? Belladonna, we cannot judge it with side, but we judge it with intensity. Okay. When it is very Yeah. fast exposure. Yeah. Я не буду переводить, потому что неправильно я спросила. And then in arthritis, if the side is constantly changing,
А также при артритах, если стороны болей все время меняются, then lac caninum is indicated. тогда нужно прописать lac caninum, For example, собачье молоко, lac caninum. a patient come to us complaining that he has started a pain in the left knee. Например, к нам приходит пациент и рассказывает, что у него начались боли в левой коленке. Then depending upon the symptoms, we have given spigelia or lachesis. И тогда мы ему даем, там, в зависимости от других симптомов, тоже мы понимаем, что ему нужно дать лихезис, даем ему лихезис. Then it shifts to right side. И тогда боли переходят на правую сторону. Then again, if we, depending upon symptoms, we have selected Мы another снова remedy. собираем симптомы, и на основании этих собранных симптомов мы даем ему другой препарат. Then again it shifts the side. И после этого второго препарата у него опять начинаются слева боли. Constantly it is shifting from И one все part время to они other. переходят с одной стороны на другую. Then a dose of lac caninum Тогда одна доза lac caninum will cut прекратит этот процесс, this migration of pains. эту миграцию болей. I have a question. There is a form of rheumatism which is characterized with this migrating pains. So it is always in different, every day it is in different parts. Then lac caninum also. Yes. In lac caninum, pulsatilla also we have such. Pulsatilla also. In pulsatilla, the pain transforms. It transfers from one joint to another joint. Yes. Yes. This I meant. Also because pulsatilla. in the first day when he comes to us, he has pain in the ankle joint. In the next day he will get pain in the knee joint on the another side, and then he will get pain in the shoulder joint. Yeah. This I meant. Because in Russian allopathic practice, it is called flying pains. Yes. Flying pain. In flying pain, it is pulsatilla. Pulsatilla, Rustux, yes. Pulsatilla, Rustux also. Rustux. Вопрос я задала. Есть форма ревматизма с летающими болями, когда боли каждый день в разных суставах. И вот я спросила, lac caninum может помочь в этом случае? Он сказал, что да, может быть lac caninum, также может быть pulsatilla, также может быть Rustux. Но там уже от совокупности симптомов смотришь других. So covering causes suffocation in lachesis, covering the body. Если человека накрываешь, тогда у ляхезиса он начинает задыхаться. Накрываешь одеялом, тогда он начинает задыхаться. They cannot cover even when the climate is cold. Они не могут закрываться. Not only head, also body. Yeah, because if the climate is too cold, generally we cover everything, but they cannot cover. If they cover also, they will get suffocation. Даже если очень холодно, этот человек не может нормально накрыться одеялом, потому что он начинает задыхаться. Я спросила, даже если тело, но Ананта сказала, что когда очень холодно, мы же обычно с головой накрываемся для того, чтобы согреться. Вот если лахезис так сделает, он начнет задыхаться. Chest region and the face, they cannot cover. В основном они не могут закрывать грудь и лицо. But they cannot uncover the area of occiput. Occiput means here. This is called occipital bone in our skull. So here, this area is sensitive to cold draft in lachesis. And they cover this. They cover this. Но при этом они закрывают свой затылок, потому что затылок у них очень чувствительный к сквознякам, и поэтому им хочется его закрыть. It causes giddiness, reeling, vertigo. The cold draft. Если холодный сквозняк начинает дуть на их затылок, тогда у них начинается головокружение. They cannot bear if the clothes are very tight. Они не могут выносить, если очень тесная одежда. And they get suffocation even when there is a tight rope around their waist. И они начинают задыхаться, даже если им на талии слишком тугая резинка. Generally, when a patient comes with snake bite, we just loosen the ropes because to prevent the suffocation.
Обычно, если привозят человека с укушенного змеей, первое, что мы делаем, мы расслабляем все резинки, для того, чтобы он не задыхался. They got very aversion to tobacco. У них отвращение к табаку. К запаху табака отвращение. In any form. В любой форме. Because when a patient comes and he is addicted to tobacco, the venom acts very fast to the persons, for these persons. When they take, for example, a person is smoking a lot every day, he is chain smoker. When he has a snake bite, he will affect more quickly than the other person. You said they have aversion to tobacco. Yeah, because they don't bear. Yeah, if he is a lachesis patient, he cannot bear the tobacco at all. Ну да, я правильно сказала, что да, пациенты ляхезиса совсем не выносят запах табака. Generally, а дальше он говорит, что если человека укусила змея, если такого курильщика заядлого укусила змея, so if this heavy smoker is bitten by any snake, then generally we have much snake bites in India. So we know then what happens? If he is addicted to tobacco, the snake venom affects very fast to his constitution. So the effect will be worse. Yes. Да, если змея кусает заядлого курильщика, тогда результат от укуса змеи гораздо тяжелее, чем у обычного человека. То есть там быстрее распространяется. Потому что у курильщиков плохо с кровообращением, да. Женя make a very good note, because in heavy smokers this circulation is very bad, very bad effect, very badly affected. Yes. Молодец, Женя. And then in this lachesis patient, the tobacco, the smell or taste of tobacco will aggravate all his symptoms. Также у пациентов ляхезиса запах табака и запах табака, он и вкус табака, он вызовет сильное обострение всех симптомов. So doctor should warn before giving tobacco, you have to stop tobacco, because if we give laxatives to him and then he takes tobacco, his symptoms will be aggravated. His symptoms will be aggravated. If we have given tobacco to the patient and then after... Tobacco is also preparation. Yeah, but tobacco while smoking or chewing tobacco will aggravate his symptoms. То есть нам нужно быть очень аккуратными с курильщиками, если мы им даем ляхезис. Сначала нужно прекратить курить, потом можно дать ляхезис. Да, потому что если он курильщик, и если он, приняв ляхезис, будет продолжать курить, то симптомы очень сильные будут. He always wants, the lachesis patient always wants the windows open. Пациент ляхезиса все время хочет, чтобы окна были открыты. In closed room he gets suffocation. Потому что в закрытой, в душной комнате он будет задыхаться. It is much difficulty for him to take deep breath. He cannot take deep breath. Ему очень трудно глубоко вздохнуть. His breathing becomes heavy. Его дыхание становится тяжелым. And especially this was aggravated after eating. И особенно это обостряется после еды. And he will get coughing. Также у него будет кашель. He will have discomfort in the throat and then starts coughing. Дискомфорт в горле будет вызывать кашель. In bromium also, every breath, when it touches the throat, he will get cough. Bromium. У брома, у препарата бром будет такое же. Любое прикосновение к горлу будет вызывать кашель.
Whenever he takes breathing, whenever he inspire air, when it touches the throat, he gets coughing, groaning. Ну даже трогать не нужно. Когда он вздыхает, когда воздух проходит через его дыхательные пути, через горло, получается раздражение, он начинает кашлять. Это бром. In Lachesis patient, У пациента ляхезис the palpitation is very intense. тахикардия очень, ну то есть вот сердцебиение очень интенсивное. The feeling of his own heartbeat, palpitation. Okay, and sometimes the person who is sitting after him also can listen the heartbeat. So intense. И у него настолько сильная тахикардия, настолько сильное сердцебиение, что человек, который рядом сидит, он может услышать, он тоже может услышать, как бьется его сердце. All the heart complaints, cardiac complaints are aggravated in the morning. In Lachesis У ляхезиса все сердечные симптомы, все сердечные проблемы обостряются по утрам. Early in the morning, all the symptoms are Рано aggravated. утром. And ameliorated after 9 a.m. And ameliorated after И 9 лучше становится после 9 утра. Because if the person wakes up at 9 a.m., then there will be aggravation. If the person he himself wakes up at 9 a.m., then also the symptoms will aggravate. Because Но если человек встает в 9 утра, тогда у него все равно будет обострение. Because all the symptoms are aggravated during sleep. Just after waking up, he will get aggravation. Да. И почему так происходит? Не потому, что это привязано к конкретному часу утра, а потому, что у него все симптомы обостряются ночью. Поэтому сразу после просыпания у него будет обострение. Он будет чувствовать плохо. There will be alternation of places, alternation of symptoms. У него также будут чередоваться симптомы. If we give remedy to the mental symptoms stops and cardiac symptoms will come. Если мы будем давать ему дозу, то, например, у него ментальные симптомы прекратятся, а физические обострятся. And if we give a Сердечные, например, обострятся. remedy depending upon the cardiac symptoms will go and the arthritis symptoms will set in. Which medicines do you mean? Yeah, Allopathic? in Lachesis also it is there. Lachesis. Если мы дадим в зависимости от сердечных симптомов, тогда у него, например, обострится ревматизм. Да, as I didn't get completely, they didn't get completely. So, for example, the mind symptoms вот пример. Значит, у него ментальные симптомы and the heart symptoms will alternate. И сердечные симптомы, они будут чередоваться. If we get a patient and he is suffering with suffocation, cardiac weakness, например, blueness of приходит face, человек, у него сердечные, задыхается он, сердечные, heart weakness, сердечная слабость, palpitation, тахикардия. and some digoxin is given to him, digoxin. И ему дается дигоксин, например. Then this condition will be better. Тогда сердечные проблемы у него лучше становятся. And he develops irritation, suspicion. Но он становится при этом раздражительный, подозрительный. So you mean allopathic medicines? Yeah. These symptoms will alternating. When he comes to you, in your case sheet you can know that these symptoms always alternate. Когда мы будем собирать его историю болезни, мы поймем это. Речь идет о том, что вот у него есть разные симптомы, и он принимает, допустим, аллопатический препарат от сердца, и у него обостряются все ментальные симптомы. Если ему дадут аллопатический препарат от ментальных симптомов, у него, например, начнется ревматизм. Когда он будет рассказывать, мы поймем это. Or the mental symptom will alternate with lung symptoms, lungs. There will be pneumonia. Или будут чередоваться с симптомами легочными, например, у него пневмония начнется в какой-то момент.
This alternation of symptoms Это чередование симптомов. we can see in Bufo Anna. Ага. Такое чередование симптомов мы находим